действительно в 2026 году дом купить дешевле, чем квартиру? Не могу сказать, что однозначно, но есть квартиры, где цена 15, 20, 12. Но если как бы вот исходить из этого, ну, это, наверное, та квартира по площади в том районе, которую можно сравнить, наверное, с домом в наших поселках, с сервисом. Даже, я думаю, квартира дороже, чем наш дом. Имеет место быть. Если говорить про квартиры на вторичном рынке, ну, понятно, что они дешевле. Там иногда и ремонта не надо делать. Но это уже вторичный рынок. А мы говорим все-таки про новые. Новые прям сопоставим.